Сегодня с Киева приезжают две машины, которые закупил благодейный фонд Святослава Корчука. И прибудут две машины, это реанимобиль и, ну, и в виде скорой помощи машины. В зависимости от ситуации возможно будет ездить и на наш госпиталь, который находится в Куйбышево, забирать оттуда. Возможно это будет перевозка тяжелых, которые необходимо более...

а видели мусор, почти? А мы да, мусор, О, так это дефибриллятор. Вот да. это дефибриллятор Да, будут два рентгена аппарата э, закуплено. Э, УЗИ аппарат э, будет закуплен и для непосредственной реанимации и операционного блока оборудования.